DualShock 4 стучит при вибрации на маленьких оборотах. Я сейчас это продемонстрирую с помощью приложения Playroom. Вот видите, звук у меня отключен на телевизоре. Вот, я выбираю режим. У меня нет PlayStation камера. Поехали. Вот, сейчас тут будет про сенсорную панель рассказываться, потом про вибрацию. Разогналась, стук пропал. Видите, только на маленьких оборотах. Вот, собственно, все.